Всем привет! С вами Татьяна Соколова, индивидуальный предприниматель. Предприниматель нетворк-маркетинга. Дорогие друзья, сейчас я нахожусь в заповеднике Тишепские водопады, Краснодарский край. Вы знаете, замечательная вообще природа, вот такое таинство здесь природы, тишина, прохлада, хотя сейчас на улице на солнце уже 42, а в тени прям замечательно. И мы отправляемся вместе с внуками, со Снежаной, с Ярославом к водопадам. То есть будем смотреть вот эти шикарные водопады. Я обязательно сделаю запись, и вы тоже побываете в этом удивительном месте. Ну что, до встречи на следующей съемке.